Распаковываем лодку. Первым делом накачиваем дно. Сейчас принесу. Нормально? Нормально же. Ну так ты что, нормально? Так... Ну, нормально, что не нормально.
Все. Это подушечки. Есть веревки за борта цепляться. Так, можно лодки эти весла вот так вот сделать. Да. Вот такая лодка. Можно качать насосом. Но насос я с собой не взял. Так что вот так вот быстро накачалась, собралась лодка. Ну, в обратном порядке с ним спускаем все так же. Снимать так же. Сумка, всякие поплавки там, всякую фигню.
собрано. Сейчас